Меня часто спрашивают, зачем ты ездишь на эту рыбалку, где твоя рыба, ты тратишь эти деньги постоянно. Ну да, у нас люди постоянно на какую-нибудь чушь тратят деньги, не замечая этого, на какие-нибудь мелочи тратят деньги, не замечая этого. А я трачу деньги, чтобы получить вот эти положительные эмоции, чтобы уединиться с природой. Если я захочу купить себе рыбу, я пойду в магазин и куплю себе рыбу. Но я еду сюда не за рыбой, а за прекрасным времяпрепровождением, за получением вот этих эмоций, для того, чтобы понаблюдать красоту садящегося солнца за реку, на закате, очень красиво на реке, для того, чтобы встречать рассветы на речке, когда туман стелится над ней, для того, чтобы просто с друзьями посидеть у костра, приготовить что-нибудь вкусненькое, потравить байки. Вот в чем заключается рыбалка.